Добрый вечер, дамы и господа. Сегодня Государственный академический симфонический оркестр Республики Башкортостан представляет программу музыкально-просветительского абонемента «Филармонические сезоны». Концерт проходит в рамках программы Министерства культуры Российской Федерации «Всероссийские филармонические сезоны». Дирижирует и рассказывает главный дирижер, заслуженный артист Республики Башкортостан, лауреат Государственной премии имени Салавата Юлаева Дмитрий Крюков. Добрый вечер, уважаемые дамы и господа. Сегодня мы продолжаем цикл абонементных концертов «Филармонические сезоны». И так совпало, что сегодняшний вечер очень похож на концерт, который проходил неделю назад, похож по своему смыслу, в рамках абонементного цикла «Великие симфонии». Потому что и на прошлом концерте, и на этом будут исполняться сочинения, которые можно назвать симфонией также, несмотря на то, что это инструментальный концерт. Второе отделение сегодняшнего вечера посвящено великому Антону Брукнеру и его колоссальной Третьей симфонии, а первое отделение первому фортепианному концерту Брамса, который по своему масштабу не просто напоминает симфонию, но вообще изначально задумывался Брамсом как его первая симфония. Йоганнес Брамс, как известно, это один из величайших композиторов в истории музыки. Жил он с 1833 по 1897 годы. Всю практически свою творческую жизнь он провел в Вене. И несмотря на то, что он творил в эпоху романтизма, сам Брамс считал себя классиком, а его репутация при жизни была такой, что ближе ко второй половине жизни музыкальные критики называли его одним из трех великих «Б» Брамс, возводя его в один ранг с Бахом и Бетховеном. Конечно, это безусловно так, сегодня это очевидная вещь. Брамс автор огромного количества музыки во всех жанрах, и большинство его произведений является золотым фондом репертуара абсолютно любого музыканта, хора или оркестра. Единственное, чего Брамс не писал, это оперы, потому что он был приверженцем чистой музыки, даже неофициальным лидером так называемой школы чистой музыки в противовес Вагнеру и Листу, которые были лидерами программной музыки. Чистая музыка — это значит музыка, свободная от любых пояснений, от любой программы, от любых названий, которые так или иначе ограничивают ее суть. И поэтому, конечно, для Брамса было невозможно написать оперу, так как сценическое действие, конечно, отвлекало бы нас от музыки. Несмотря на это, у Брамса есть множество вокальных сочинений, но все они в первую очередь ценны, так как являются высочайшими именно музыкальными достижениями. Брамс был, помимо всего прочего, и музыковедом, и музыкальным критиком, он также писал статьи, но, конечно, в первую очередь, помимо композитора, он был великим пианистом и позднее также стал дирижировать. Он сам исполнял многие свои сочинения. И интересно, что, конечно, в историю он вошел с одной стороны как композитор, романтик, новатор, а с другой стороны именно композитор-традиционалист. Даже первую симфонию Брамса, которую он написал примерно в 1876 году, спустя 50 лет после 9-й симфонии Бетховена, вот эту первую симфонию музыканты называют 10-й симфонией Бетховена. То есть так бы писал Бетховен, если бы он жил во время Брамса. И прошло 50 лет уже со дня написания 9-й Бетховена, и никому даже в голову не приходило, что можно настолько классическим образом писать музыку. И вот это сделал Йоганнес Брамс, безусловно, это прямой продолжатель Бетховена, и он оказал гигантское влияние на все последующее развитие музыкальной истории. А с точки зрения личного человеческого восприятия, мне всегда казалось, что знаменитая фраза Пушкина из стихотворения «Гений чистой красоты» в первую очередь относится именно к Брамсу. Это субъективное ощущение, почему я так говорю. Если посмотреть, ни у одного другого композитора не находятся в столь совершенной гармонии такие качества, как разум, логика, логическое мышление. С другой стороны, божественные откровения музыки. С третьей стороны, совершенное воплощение с точки зрения формы, но это, скажем, есть у Бетховена, Моцарта и у Баха. Но у Брамса еще добавляется невероятная чувственность музыки. И все эти четыре фактора удивительным образом находятся в совершенной гармонии.
Первый фортепианный концерт, который вы сейчас услышите, Брамс задумал в 1854 году, примерно в возрасте 21 года. Он начал его писать сразу после того, как узнал известие о том, что его кумир, великий композитор Роберт Шуман, хотел покончить жизнь самоубийством. Я не просто так об этом говорю, поясню почему. Вот Брамс захотел написать сонату для 2 фортепиано по этому случаю. Его это известие повергло в шок. Он хотел в музыке излить свои страшные эмоции. Он очень быстро понял, что в самом звучании только рояля ему тесно, как и в форме сонаты, и решил вместо этого писать симфонию, то есть переделать эту музыку для 2 роялей, которая была изначально для 2 роялей, переделать ее в симфоническое произведение. Но поскольку он был неопытный, ему постоянно приходилось обращаться за советами к друзьям по поводу того, как писать для оркестра. Вот он сквозь мучения написал эту монументальную первую часть, и затем 2-ю и 3-ю часть симфонии сначала создал для рояля соло, чтобы его ничто не отвлекало, чтобы ему не приходилось постоянно с кем-то советоваться. И вот это сочинение было готово, и вот в 1955 году существует такое письмо, он пишет Кларе Шуман, что ему приснилось, что он играл свою вот эту симфонию в переложении для рояля, то есть как фортепианный концерт. Приснилось, что играл ее на публике, и она имела большой успех. И вот он решил последовать за своим сновидением и переделал всю эту музыку в первый фортепианный концерт. То есть сначала это была симфония, это очень важно. Вот с одной стороны пророчество его сновидения сбылось, он музыку переделал, но то, что премьера была успешной, к сожалению, не сбылось. Премьера в 1959 году в Гамбурге прошла крайне холодно, а на одном из премьерных исполнений в Лейпциге вообще не было аплодисментов после этой музыки. То есть она была в абсолютной степени, в максимальной степени не понята. И это, в общем, неудивительно, потому что в то время по традиции публика ждала от жанра инструментального концерта либо какой-то необременительной музыки, либо ярко выраженно красочно-виртуозной музыки. Концерт для фортепиано с оркестром, перед нами предстает солист-виртуоз, вот он сейчас нам покажет, что такое музыка, что такое исполнение на рояле. Здесь же вот это известие о смерти Роберта Шумана уже сразу в первых 2 нотах слышно, сразу публика становится повергнутой в шок, сразу, другими словами, понятно, что сейчас будет нечто страшное в какой-то степени, что будет попытка ответить на фундаментальные, животрепещущие вопросы мироздания. И, конечно, по тому времени это было невероятно новаторским, ну как с точки зрения технического воплощения, так и с точки зрения, в первую очередь, эмоциональной. То есть было очевидно, что это симфония, а не фортепианный концерт. Но что более удивительно, это то, что не только вот эта большая объемная часть, которая сегодня совершенно понятно, что это величайшая музыка для фортепиано с оркестром, ну с ней еще как-то понятно, но 2-я божественной красоты часть и 3-я часть, подлинно бетховенская, с ядерной энергетикой, казалось бы, такое очевидно понятное рондо, даже эти 2 части были, к сожалению, не поняты на премьере, и прошло практически 20 лет до тех пор, пока это сочинение было признано абсолютным шедевром, и, безусловно, сегодня оно входит в золотой репертуар любого пианиста, и оно является эверестом, в общем, для пианиста, потому что не только виртуозность требуется для этого произведения, которое, конечно, присутствует в высокой степени, но в первую очередь требуется творческая, художественная зрелость от пианиста. В этой музыке это совершенно очевидно, что у пианиста должно быть желание донести до публики, до слушателей ответы на вечные вопросы, показать всю силу, всю красоту музыки, то, как музыка может влиять на наше сердце и на нашу душу. Итак, на сцене Государственный академический симфонический оркестр Республики Башкортостан, Йоганнес Брамс, концерт для фортепиано с оркестром номер 1 ре минор. Убедительная просьба для более глубокого погружения в эту музыку не аплодировать между частями. Солистка, лауреат международных конкурсов Анна Цыбулева. Большое спасибо. Thank you.